Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв. Програма Це вас хвилює. Як завжди по вівториках ми зустрічаємося з освітянами нашої області, говоримо про те, що наболіли, про те, що готується, про те, що робиться. І сьогодні ми спілкуємося з Миколою Миколаївичем Смоквіною, головним спеціалістом відділу молоді та інтернатних закладів Департаменту освіти Миколаївської ОДА. Доброго ранку! Доброго дня вам добрий день. Ніяк. Скажіть, будь ласка, Микола Миколаївич, сьогодні вже на напередодні весни ми з вами починаємо спілкуватися про оздоровлення дітей інтернатних закладів. Я так розумію, чи взагалі по проговоримо про, про, да, про школи на сьогоднішній день? Уже початку процес всьообщій підготовки к здоровільному сезону 2015 року, і це стосується всех детей, как детей интернатных учреждений, так и детей других категорий, детей, которых необходима особая социальная поддержка. Вот, поэтому, конечно же, в первую очередь необходимо сказать о тех изменениях в законодательстве, которые произошли сегодня и в рамках которых будет осуществляться это. Кампанія, перш ніж говорити про зміни в законодавстві, я перепрошую, що вас перебуваю. Давайте з'ясуємо для глядачів і для себе, зокрема, що ми маємо під терміном оздоровлення, тобто, чи це оздоровлення тільки в літній період триває, чи як воно відбувається взагалі протягом року, щоб трошки надати інформацію нашим глядачам? Ну, якщо говорити по термінології, оздоровлення це комплекс мір. скажем так, и физического, психологического, и культурно-воспитательного характера, которые, которые должен получить ребенок в виде услуги, находящейся в лагере на протяжении именно 21 дня. Это, как, это конкретно вызначенные законом, законом нормы и требования, что действительно оздоровлением считается это нахождение в лагере 21 день. Если ребенок находится в оздоровительном учреждении 14 дней, Опять же, это уже э, не носит разряд оздоровительного характера, а это считается просто отдыхом. Угу. Вот. Если говорить об оздоровлении в летний или в, во всесезонный период, то действительно, оздоровительная кампания, если говорить о летнем периоде, она стартует, как, как правило, с 1 июня и, закон... и проходит до 30 августа в то же время оздоровительная кампания, скажем так, на протяжении всего года она проходит в нашем всеукраинском детском центре Молодая Гвардия, где угу. деток мы направляем на протяжении практически всего года, за исключением небольшого небольшой пересменки, которая длится примерно с 23 декабря по 10 февраля. Скажіть, будь ласка, якщо дитина не була в таборі, наприклад, оздоровчому протягом 21 дня протягом року, це вважається, що дитина не була оздоровлена. Ефективно, якщо е-е не не был в лагере 21 день, то как бы другие э сроки пребывания в детском ведомственном учреждении, они не являются оздоровительными характерами. Ну, помимо всего прочего, есть категории детей, которые получают комплекс именно в санаторно-курортных uh -huh. здравительных учреждениях. То есть это уже тут уже нужно градировать. То есть это уже не идет как бы не оздоровление, а это уже идет больше профилактика, как бы, профилактика и сана... именно санаторно-курортное лечение. Да, в частности, если говорить о э, детях, которые пострадали впоследствии Чернобыльской катастрофы, угу. то к ним применяется другая норма закона, и эти дети по закону получают именно санаторно-курортное лечение, не угу. просто оздоровление, а именно санаторно-курортное лечение, где они проходят помимо всех основных э, моментов, да, как бы в услуге они проходят более усиленный комплекс э, именно вот э, санаторно-курортного лечения, который выписан в их медицинской справке. Дякую за информацию. И вот же счет нового чекая нас в этом уроке. Вы знаете, как бы основной, основные изменения, которые произошли в законодательстве, они коснулись именно, скажем так, моментов финансирования оздоровительной кампании. Почему? Потому что 1 января вступил в силу новый закон номер 77 о внесении изменений в некоторые законодательные акты, которые касаются реформирования общеобязательного государственного социального страхования, легализации фонда оплаты труда. И это привело к тому, что на сегодняшний день фонд соцстрах, да, как бы в дальнейшем это уже будет фонд социального страхования Украины, не будет осуществлять финансирования оздоровления детей застрахованных лиц Якщо вот. а, да, по... толкковаты так да. Раніше, давайте да. до, після? Если, до. если говорить в цифрах в цифрах и фактах то ежегодно если брать в разрезе николаевской области фонд социального страхования выделял средства в районе 10 миллионов вот что давало возможность оздоровить порядка трех с половиной тысяч детей. То есть, если я застрахована особа и имею дитину, так, то фонд выдует отдельную статью, деньги Конечно, под ней, да. и моя дитина могла бы за счет этих денег. Да, сегодня, сегодня как бы сегодня этой нормы нет. В связи, связи с этим 18 февраля были проведены комитетские слушания в Верховной Раде именно по вопросам того. Как действовать дальше, как бы в условиях вот э, таких э, таких серьезных изменений? Э, на по, по результатам э, проведения комитетских слушаний э, были выработаны и направлены соответствующие рекомендации. Вот, и одной из рекомендаций э, было, э, одной из э, кабинету министра Украины э, было при то, чтобы в связи с тем, что, э, скажем так, Фонд уже не финансирует, да, как бы эти, э, эту статью. Было рекомендовано при разработке закона Украины о внесении изменений в государственный бюджет на 2015 год предусмотреть деньги в виде субвенций для целевого для целевого финансирования оздоровления и отдыха детей, именно вот как раз скажем так, этой категории. То э, есть, будут у, у субвенции. Да, да, то есть, это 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 действительно это сделано для того, чтобы э, вот это вот это огромное, скажем, так, количество детей по всей Украине, да, если говорить вообще в рамках Украины, эти детки не остались на улице и в любом случае, то есть, да, сегодня нет финансирования по фонду страха, значит, государством принимаются необходимые меры для того, чтобы, опять же, в, той, в виде той же самой субвенции на сегодня заявлена сумма 350 миллионов для всей ага. Украины. То есть для того, чтобы как бы перекрыть вот вот эти вот как бы, скажем так, проблемы. А каким чином они будут распределяться по областям? Они будут, я думаю, что они будут распределяться в том порядке, который будет установлен, скажем так, центральным органом исполнительной власти, которые отвечает за это направление, в частности, министерством социальной политики Украины. И в соответствии с тем порядком, я думаю, что в соответствии с той скажем так, необходимостью. Я думаю, что у нас будут собирать как раз данные по этому вопросу. То есть что, в каком, в каком порядке, в каких, в каких суммах нам нужно для того, чтобы, во-первых, начать свой, своевременную оздоровительную кампанию и обеспечить именно то количество детей, которое, вот, скажем так, если брать, допустим, мы берем прошлый год, да, смотрим uh -huh. на количественные показатели, применяем эти количественные показатели на этот год и уже будем смотреть, какая нам сумма средств нужна. Для, для, всего этого дела. Ну, опять же, если говорить более, более, более широко, на сегодняшний день не работают 122 лагеря, которые находились, находятся в, во время оккупированной территории Автономной uh -huh. Республики Крым и города Севастополь. там, где, ну, это мы також уже пережили без Крыма. Да. Помимо этих 122 лагерей, не работают 68 лагерей, которые находятся в зоне проведения антитеррористической операции в Донецкой и Луганской областях. В связи с этим э, э, заместитель губернатора Оксана альбина янишевская дала поручение подготовить соответствующие проекты писем и на Верховную Раду, и на Министерство социальной политики э, о том, что область наша готова принимать деток, то есть наши возможности, наша, наша сеть детских, учебных, uh -huh. дет, детских оздоровительных учреждений она готова принять любую любое необходимое количество деток вот с тех областей для того чтобы дать качественную услугу и дети побывали на море. а как из таких закладов вы можете дать ответ сегодня у нас 43 оздоровительных учреждений и вон и все готовы они, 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 они все они все готовы они они готовы дать в соответствии со государственным стандартом социального оздоровления и отдыха детей ту, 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 ту услугу, которая необходима ребенку, ту услугу, которую ребенок должен получить на протяжении 21 дня. Понятное дело, что есть, некоторые лагеря имеют более мощную материально-техническую базу, некоторые лагеря имеют, скажем так, не совсем мощную материально-техническую базу, но в целом они соответствуют тем нормам. Вот, поэтому, помимо всего прочего, Сегодня уже 11 декабря был зарегистрирован законопроект 14.11, которым предполагается внесение изменений в закон Украины о детском оздоровлении и отдыхе. И отдыхе в контексте первое, это расширение понятия, что такое дети, которые, которым необходима особая социальная помощь и поддержка. В контексте того, что в это понятие будут добавлены категории детей. Первое – это дети, которые являются внутренне перемещенными лицами. Это дети, родители, которые, родители которых пострадали вследствие массовых акций протеста. Это дети, родители которых непосредственно принимают участие в антитеррористической операции. Дети, родители которых погибли при выполнении обязанностей при проведении антитеррористической операции. Вот, поэтому как бы это, это на сегодня очень важно. Почему? Потому что расширяется действительно расширяется категория этих деток. Опять же, этим же законопроектом вносится изменение не только в эту статью, в статью 24 закона, которая опять же говорит о том, как, за счет каких средств можно будет финансировать именно деток этих категорий. Поэтому очень это очень важный законопроект, и министерство социальной политики сегодня скажем так, выходит на Верховную, Верховный Совет с предложением принять его как бы в целом и за основу. А насколько приблизно збільшиться кількість дітей, які потребують такой особливої уваги, допомоги В а, на Миколаївщині, зокрема? Я, я, думаю, что увеличится существенно. Вот, я, не, я не готов сегодня сказать, говорить о конкретных цифрах. Почему? Потому что конкретные цифры мы сейчас как раз собираем. Но в любом случае задача ставится таким образом, чтобы ни в коем случае не потерять ни одного ребенка, которому действительно необходима вот такая помощь, чтобы дать возможность ему в летний период оздоровиться. Помимо всего прочего, естественно, если этот закон будет принят, соответствующие изменения будут внесены и в положение в молодую гвардию. То есть, помимо э, того, что мы будем иметь возможность дать э, детям возможность отдохнуть на территорию Николаевской области, эти детки смогут ездить и в Одессу в молодую гвардию, то есть получать и там оздоровление и отдых. Ага. Поэтому сегодня, как бы эти эти вопросы очень актуальны. Если говорить о поддержке детских, в частности детских оздоровительных учреждений, да, как бы вот сегодня в данной ситуации, то опять же 71-м законом, о внесении изменений в налоговый кодекс были отменены льготы для этих учреждений об оплате земельного налога и отменены и введен, вернее, лучше сказать, введен налог на недвижимое имущество. То есть теперь эти заклады сами должны обеспечивать оплату этих статей? Да, то есть это, это естественно, приведет к тому, к более серьезному финансовому, скажем так, более серьезной финансовой нагрузке, на лагерь, что, что, в свою очередь может привести к существенному удорожанию путевки на получение оздоровительной услуги. Поэтому, опять же, Министерством социальной политики опять же внесены предложения о том, что необходимо, опять же, другими законодательными актами все-таки отменить. Ага. Отменить на сегодняшний день, отменить, то есть, вернее, первое, отменить налог на недвижимое имущество для детских, санаторно-курортных, спортивных учреждений. И второе, это опять же вернуться к применению льготы для этих лагерей, льготы на оплату Потому земельного налога. В конце концов, то все одно, эта нагрузка на тех, на 100... чьи дети там будут учиться. Да, это будет и нагрузка, естественно, и на родителей, и просто и на, и на бюджет. Почему? Потому что волей-неволей поднимется стоимость путевки, то есть возрастет расходная часть. Вот поэтому э, очень хорошо, что действительно э, в феврале э, поднят этот вопрос. И я думаю, что ближе к лету все вот эти вот спорные моменты о uh -huh. деятельности лагерей, о том, кто и как должен туда заезжать, и, кто, и где должен оздоравливаться, эти все моменты будут, будут решены. Вот. Помимо всего прочего... Опять же, из положительного хочется отметить то, что все-таки дано поручение Министерству, Министерству социальной политики и Министерству охраны здоровья разработать и утвердить внесение изменений в постановление 1591, которое регламентирует... Порядок питання, організації питання в учебних вами. А взагалі, щоб розуміли знову ж таки глядачі, які з цим не стикалися, яким чином організовується харчування в цих закладах? Це якась установ, це входить в склад цієї установи? чи э, приходит предприятие, яке выиграет тендер, чи и взагалі как э, про цей проходит. Ну, основной, основной момент, э, чем руководствуются э, детские уч уч здравоохранительные учреждения при организации питания, это, конечно же, постановление 1591 об организации питания в детских здравоохранительных учреждениях и других учреждениях. Это основа основ. Вот. Единственное, что до сегодняшнего момента постоянно возникала дискуссия о том, что все-таки нужно немножко разграничивать возрастную категорию ребенка. Да, если мы говорим, что допустим, ребенок 8 летний находится в лагере У -у -у. на отдыхе и ребенок, которому 16 лет находится, то здесь необходимо все-таки принять он... да он... конечно конечно и здесь все-таки необходимо применять более гибкую тактику в организации питания для вот такой вот mm -hmm. разной, разной возрастной категории детей поэтому все наши предложения были услышаны и вот на сегодняшний день есть такое есть такое поручение в, в целом же питание организовывается по перспективному комплексному меню которое Каждый год за 2-3 недели до начала здоровительного сезона утверждаются, утверждаются и согласовываются с санстанцией. То есть не сегодня я придумала, что завтра я буду готовить ребенка тем тем а за много за, за месяцев санстанция должна затвердить конечно, конечно, да. То есть пер, уже, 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 сегодня, уже сегодня подаются перспективное комплексное меню, то есть санстанция смотрит, вносит изменения, вносит какие-то поправки, и только после того, как утверждается. Это меню. Вот помимо всего прочего и утверждается и э, перечень поставщиков, то угу. есть которые должны поставлять только качественный продукт. Обраховывается а ну, а и... баланс цена якость В обязательном порядке. В обязательном порядке учитывается цена и качество, но э, в любом случае здесь ни в коем случае не идет э, речь о том, чтобы сэкономить на цене в ущерб качеству. Как бы вопросы, о, э, вопросы питания, вопросы медицины, вопросы э, безопасности детей ⁇ это вопросы, которые остаются на первом месте. Медицина, питание и безопасность. То есть на этих вопросах никто никогда в жизни не экономил и не будет. Почему? Потому что ребенок должен получать полноценное пятиразовое питание то есть в соответствии с тем комплексным меню, которое утверждено, должен быть голодным. Почему? Потому что лето – это, э, тем более нахождение в лагере, это очень активное время времяпрепровождения, mm -hmm. то есть и ребенок должен, э, не должен чувствовать себя голодным, скажем так. Если враховывать там помилки або побажання минулих років, от что изменено на цей период, або намагаєтесь змінити? Знаете, мы с каждым годом пытаемся изменить самое главное. Говорим и будем говорить о том, что нужно очень серьезно относиться к вопросам усиления материально-технической базы. Почему? Потому что сегодня все вопросы, скажем тогда, вот, и в частности детского оздоровления, они тоже носит рыночный характер, то есть это и участие в процедурах закупки путевок, это и привлечение, что немаловажно, детей из других регионов Украины. Но для того, чтобы ребенок с другой области приехал к нам, ему понравилось и... Он наступного ну, пи да, разу пив особо особого да, конечно так? конечно нужно иметь очень серьезную материально-техническую базу опять же конечно же не стоит забывать и о культурно-массовых мероприятиях о профессиональном составе вожатых о профессиональном составе аниматоров почему потому что ребенку если ребенку скучно в лагере uh -huh. то на мой взгляд никакими супер условиями и никакими супер скажем так и он зателефонует да, через два дня маме, скажет, приезжайте, меня забирайте. Да, приезжайте, забирайте, потому что мне скучно. Ребенок должен утром встать, целый день бегать, прыгать и получать массу удовольствия от того, что он находится в этом оздоровительном лагере. Поэтому вопросы, конечно же, именно усиления, укрепления материнской базы, они очень важны. И насколько вот эту задачу выполнить сегодня... Выходит. Нельзя сказать, что ее сегодня очень просто выполняют. Но она выполняется. В любом случае она выполняется. И э, те э, лагеря, которые уже, скажем так, давно занимаются вопросами оздоровления, они этим этому уделяют очень большое внимание. Директора БАС э, ездят по всей Украине. Они перенимают опыт э, других лагерей, которые стоят в том числе и рядом с нами в Херсонской, в Одесской областях, в том числе и возьмем, опять же, ту же самую молодую гвардию. Как бы очень, очень важны вот моменты, связанные с методической работой. То есть это, опять же, это, это общение, их не общение, то есть друг с другом, как бы, и в результате чего как бы, на гора должен выйти тот результат, что да, к нам приехали дети, первый раз, понятное дело, очень тяжело доказать и доказать скажем так, Сделать так, что тебе, чтобы тебе поверить, что действительно у нас будет хорошо и у нас будет хорошо. Почему? Потому что вы знаете, что по накатанному, если вот кто-то кто захотел, вот им нравится куда-то есть, они, они постоянно ездят туда. Но наша задача, опять же сказать, что у нас лучше, приезжайте к нам, посмотрите, как у нас. И, а наша задача сделать так, чтобы всем понравилось и у нас они остались. Какие соток таборів сегодня на не отвечают тому уровню? Если говорить и о именно, скажем так, всех, да, вот в, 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 общем, в общем количестве лагерей, то я думаю, что процентов 80 конкретно соответствует этому уровню. Но в любом случае я не хочу хвалить ни, ни, ни одно оздоровительное учреждение и всегда пытаемся все-таки, опять же, нацеливать на то, что это не есть пределом совершенства. І mm -hmm. потрібно із году в год все-таки розвивати матеріальну базу свою. Виходячи з свого досвіду роботи в цій сфері, як ви порадите батькам конкретно поради батькам зараз обирати табір, в якому буде відпочивати його дитина? Ну, По-перше, сьогодні практично всі лагеря є на сайтах. Вот, Можна зайти на будь-який сайт і посмотрети. все лагеря, которые стоят и в Рыбаковской зоне отдыха, и в Коблевской, и в Очаковской. Если нет такой возможности, то можно прийти в управление по работе с молодежью, в департамент, где, в принципе, мы можем дать как и перечень лагерей, которые принимают организованные группы детей. И опять же, уже ближе к лету мы можем сказать и о ценовой политике. То есть и уже uh -huh. родители будут выбирать первое, это в какой зоне отдыха они хотят, чтобы их ребенок оздоравливался. И уже, а в дальнейшем уже, из, уже из, из выбранной зоны, если это будет Рыбаковская зона, вот, вот вам, пожалуйста, перечень лагерей, Вы, мы можем... Как бы, то есть любую, любая организационная поддержка с нашей стороны обязательно. Зараз дуже часто можна в інтернеті тому самому знайти е, сайти, на яких рекламуються приватні табори відпочинку. Як ви ставитесь до них і ваші поради знову ж таки? Ви знаєте, сьогодні е, лагері, які знаходяться скажем так, в частных руках их, их, их большинство. Почему? Потому что в целом в области всего у нас 6 лагерей, которые государственной формы властности, собственности, немножко больше лагерей, которые находятся в коммунальной форме, форме собственности и все остальные лагеря они находятся в, скажем, имеют статус частной, частной формы собственности. Сказать, что они чем-то отличаются, нет. Но опять же Лагерь, который... Но вы имеете над ними такую самую. Конечно же, конечно контроль? Конечно конечно же. Дело в том, что закон, опять же, закон Украины об оздоровлении и отдыхе нам говорит, что местные органы исполнительной власти осуществляют контроль за деятельностью детских оздоровительных учреждений вне зависимости от форм собственности и подчинения. То есть можно не переживать? Конечно, конечно. В любом случае до начала сезона все лагеря будут обследованы коми... областной комиссией. Помимо всего прочего... Есть моменты, связанные опять же и с инстанцией и с гостехнадзором, и с вопросами МЧС, то есть и техногенной безопасности. Поэтому, как бы там ни было, наша задача сделать все, чтобы родители не переживали. Дякую вам, сподеваюсь, что все... Пройде так, як ви те задумали, щоб все оздоровчий сезон перейшов на ура, щоб діти відпочили, були задоволені батьки, і звісно, що ви були задоволені своєю роботою. Дякую за інформацію. З нами Спасибо. був сьогодні в ефірі Микола Смоквіна, головний спеціаліст відділу молоді та. Інтернатних закладів департаменту освіти е, Миколаївської Ода. Дякую вам за інформацію. Спасибо Це вам. думаю, що ми зустрінемося ще з цих питань Конечно. пізніше, коли вже буде більше вас конкретної інформації. А з вами в телека <кій> в ефірі телеканалу Миколаїв була програма. Це вас хвилює. Зустрінемося наступного вівторку. До побачення.